Зачем нужна каминная вставка в мангале? Первое. Использование мангала в качестве камина, чтобы наслаждаться видом огня и создавать уютную атмосферу во время отдыха. Второе. Генератор углей. После прогорания бревен угли падают под каминную вставку, откуда их удобно доставать и переносить в мангал. Третье. Освещение мангала. Огонь дает приятный естественный свет, добавляющий удовольствие процессу приготовления пищи. Поэтому мы считаем каминную вставку неотъемлемой частью мангала и советуем ее каждому нашему клиенту. Делиса. Это про барбекю.